я подготовил дрова, и мы сейчас будем разжигать костер. Смотрите и учитесь. Так, кинул камень вверх, а камень попал в хвост, и он взлетел. Гениально! Ай, заноза! Получил занозу. Да зажигайся ты, чертов костер! Ай! Снимай это, Долли! Снимай! Снимай! Давай. Ай. Пожалуйста. Ну, нет ничего лучшего, чем просто сидеть под лампой. Браво! Брависсимо!